Подумаешь, тут почти каждый день ветер. Я привезу тебе подарок. Ветер? Может быть, и ветер. А где ты его поймаешь? В море? Ага. Дедушка, возьми меня с собой. А кто встретит отца? Что же, он приедет, и никого у нас не будет дома? Нехорошо. Да и тебе собраться надо. Я не хочу уезжать.